Я исключаю всяческую недооценку. Во-первых, пример донецкого шахтера помним не только мы, но и футболисты киевского «Динамо». Более того, пресса не дает забыть. Этот пример и постоянно напоминает или в общении с игроками, или в репортажах. Во-первых, это. Во-вторых, Янг Бойс очень уверенно провел последние поединки в чемпионате Швейцарии. но, ну, собственно, их было-то два. Два матча, две победы со счетом 6-0. И Янгбой сейчас лидер чемпионата Швейцарии. Ну а какая может быть недооценка, когда ты играешь с лидером? Поэтому я всяческую недооценку исключаю. И более того, я думаю, что сами футболисты прекрасно понимают, что один из залогов прохождения этого этапа как раз состоит в серьезной работе, в самоотверженности, в отдаче, в дисциплине, в таких качествах, которые крайне необходимы. Команда хороша и дома, и в гостях, что опять-таки показал вот последний тур чемпионата Швейцарии, когда Янг Бойс обыграл Гроссхоппер со счетом 4-0. Сюрпризы, конечно, могут быть. И я уверен, что команда изменится кардинально по сравнению с матчем в Киеве. Она не будет играть с тремя опорниками и одним нападающим центральным. Будет играть 4-4-2 с двумя центрфорвардами. То есть состав будет гораздо более атакующий. Я думаю, что сама игра Бойза» будет гораздо более агрессивно, гораздо более остро. И опять-таки матч с Гроссхопперсом, с Кузнечиками подтвердил это. 20 ударов по воротам нанесли футболисты Бойза». В том матче забили 4 мяча. По-моему, этот показатель как раз свидетельствует о том, что команда умеет атаковать, умеет играть агрессивно, умеет играть от ножа. Да, я думаю, что, во-первых, он не раскрыл все свои возможности. Во-вторых, лично мне кажется, что тренер все-таки слишком осторожную тактику выбрал. И я думаю, что это повлияло и на результат, и на игру команды. Я думаю, что Young Boys будет играть дома гораздо острее, гораздо более раскованно. Ну и на мой взгляд динамо никак не желательно пропускать первым. во-первых искусственное поле искусственному полю рось. Конечно, это сказывается и это один из минусов одна из проблем для киевского «Динамо». Ну вот и Хацкевич говорит, и футболисты говорят, что мы очень верим в то, что не поле будет играть главную роль, а все-таки наша игра. Я тоже в это верю. Единственное, за что опасаюсь, это то, что на искусственном поле повышается вероятность травм. Тем более мы сегодня видели на тренировке, как активно его поливали швейцарские специалисты, которые следят за состоянием газона. Сегодня этот вопрос, на этот вопрос Дерлис ответил, что да, в Берне очень здорово болеют, и действительно. Но в целом, если так говорить о поддержке, в Швейцарии все-таки достаточно более менее спокойная страна, более-менее спокойные болельщики. Мы помним, как на матче Туна в 2013 году вообще атмосфера была такая камерная, театральная. Янбойс это другой, все-таки это гораздо более крупный город. И команда с традициями, и болельщики, естественно, совершенно иные. Но я не думаю, что боление активное будет решающим фактором в этом поединке. Ну, все, спасибо. Как любой болельщик киевского «Динамо», хочу верить, что «Динамо» будет побеждать. Но это тот случай, когда результат превыше всего, когда результатом оправд... можно оправдать. Ну, если не все, то очень многое. И все-таки я надеюсь, что Динамо будет играть остро, будет контратаковать. Верю в победу.